Я поиграл в 15 игр, которые являются плагиатами Little Nightmares. И что ж... Ты попался на кликбейт. Ну, то есть частично. Я однажды в ролике уже разбирал тему плагиата, и это довольно-таки размытое понятие, так как зачастую, взяв у другого автора идею, создатели все-таки добавляют в уже готовую концепцию свое видение, в ходе чего и получаются новые, хоть и не очень оригинальные, но собственные творения и идеи. Потому называть все игры из сегодняшнего списка откровенным плагиатом неправильно, ведь настоящий плагиат — это присвоение чужого за свое. Ну а иначе вы бы не тыкнули на это видео. А эти игры правильнее называть творческие продукты, вдохновленные проектами других авторов, созданные для демонстрации собственной точки зрения на проекты других авторов. Короче, Little Nightmares, первая часть которой вышла в 2017-м, стала своеобразным маленьким открытием для инди-индустрии, где ты не стреляешь, пуляешь, вокруг столов монстров оббегаешь, а совершенно наоборот. Ты самый уязвимый, беспомощный человечек в этом огромном и страшном мире, способный на тебя буквально жопой сесть и не заметить. Excuse me, do you mind? Мегалофобам нравится. Я хочу также уточнить, что это не подборка и не топ, это реально все игры, что я смог найти, каждую из которых я разберу и выскажу собственное мнение. И еще тут не будет Limbo и Inside, потому что, во-первых, эти игры вышли раньше Little Nightmares, а во-вторых, вы и без меня про них все отлично знаете. Но давайте же окунемся в мир, где любая тумбочка может тебя раздавить, и посмотрим на эти прямые и не очень прямые наследия маленьких кошмаров. Это лодка, это проводка, это походка, а не, это подводка к платежному сервису Steam Купи-код. Бывает, устал после рабочего дня, хочешь зарубиться в какую-нибудь новую игрушку, а денег на Steam нет. И тебе же не хочется платить комиссии за пополнение Steam, хочешь получать ровно столько, сколько положил, ведь так? Тогда тебе точно нужно в Купи-код. Почему именно сюда? Все просто. Во-первых, пополнение баланса моментальное, деньги зачисляются сразу, и ты не пропускаешь ни одной горячей распродажи. Во-вторых, и это главное, комиссия 0%. Да-да, ты платишь ровно ту сумму, которую хочешь видеть на своем счете. В-третьих, за каждый заказ отвечает лично Купи-код. Сервис уже проверили более 25 миллионов раз. Это гарантия только честных сделок. Сомневаешься? Просто оформи бесплатную пробную подписку на сайте. Имеет ограничение по времени и сумме пополнения. С полными условиями можно ознакомиться в оферте на официальном сайте. А если хочешь купить игру сразу, в Купи-код можешь покупать ключи и подарки выгодно, даже те игры, которые заблокированы в твоем регионе. Здесь огромный выбор новинок и бестселлеров, а еще кэшбэк и регулярные конкурсы. Все просто, переходи по ссылке в описании, используй сервис Купи-код и забудь о комиссиях. Думая о том, какую же игру представить в начале ролика, я принял решение, что белые тени лучший вариант. Тем более, главный герой прям вылитый перс из новой игры кошмариков, хотя White Shadows вышла за 2 года до анонса третьей части. Получается, плагиат на плагиат? Это одна из тех игр, которые с первых же минут окунает тебя в свою мрачную антиутопическую атмосферу, где небо закрыто потолком со светильниками, на потеху скоту устраивают цирковые шоу, народу, то есть свиньям, повсеместной пропагандой энергетиков, которые делаются из этих же свиней, и в прямом смысле расизм по отношению к воронам. Основатель молвит нам, все животные равны, кроме птиц. А вот такого в играх я вообще никогда не видел, чтобы аудио проигрывалось сразу на нескольких языках, что звучит очень жутко. Как вы понимаете, социалка в этой игре поднимается лютая. К сожалению, оригинальных композиций в игре не так много, но зато тут немало классической музыки. Композиции Вагнера, Штрауса, Римски-Корсакова и других великих композиторов. Я, к слову, обожаю классическую музыку, и грамотное ее применение может шикарно сыграть на атмосферу, что тут прекрасно продемонстрировано. И вот на такой мрачной, но хорошей ноте мы начинаем наше сегодняшнее видео.
Эта игра больше похожа на Inside, чем на LN, но раз уж эти игры очень часто сопоставляют друг к другу, думаю, будет незазорно обсудить эту и похожие игры. В свое время Сомервиль навел шумихи на E3 из-за выделяющейся стилистики и загадочного трейлера. Суть в том, что на планету начали вторгаться инопланетные гвозди, которые заражают планету, а робособаки избавляются от людей. Мы отец семейства, который вначале теряет жену с ребенком, но получает способность каких-то супергероев и теперь может управлять агрегатным состоянием кубиков. На словах это звучит страннее, чем есть. И игра имеет интересные механики, визуальные решения, но вот на релизе она, считай, прошла незамеченной, хотя не могу сказать, что прям безосновательно. Главная проблема игры – ее техническая составляющая, и начинается оно с настройки управления, которые нельзя подстроить под себя. Ну ладно, это не так страшно, пока не узнаешь, что управляется игра через квадратные скобки. При том, что ни E, ни R, ни Q, ни все близлежащие клавиши к WSD не задействованы. Еще в первые же 10 минут игра меня встретила вылетом просто ни с хрена. NPC, проходящие сквозь текстуры, тут это нормально. Бегать наш персонаж не умеет, а это большая проблема. Еще с сюжетом огрехов немало, множество нелогичностей. Например, вот тут нам показывают, что мы можем обезвреживать этих робопсов, а буквально через полчаса про это игра забывает, и мы беспомощно убегаем от этих же собак. Еще грешок, когда мы встречаем жену, мы почему-то не остаемся в безопасном бункере с выжившими, а с какого-то хрена прямся с годовалым ребенком и собакой куда-то на улицу, где на тебя буквально может шуруп свалиться на голову. И еще куча вещей, на которые я не хочу тратить время, неполноценный же обзор. Короче, видно, что разрабы старались сделать настоящее кино со своей уникальной историей, но технические проблемы, нелогичности в сюжете, затянутая последняя часть игры и непонятные 3 из 5 концовок превратили амбициозную игру в проходняк. Эта игра вполне могла бы выйти под заголовком «Наш ответ Little Nightmares», если бы игра вышла. Да, демка появилась в Steam аж 30 декабря 2021 года, но, к сожалению, разрабы так и не смогли нормально найти финансирование, потому игра, как и студия разработчиков, канула в лету. Что говорить о самой демке, ну... В целом, делая огромное одолжение, скажу, что для демки неплохо. Конечно, анимации топорненькие, управление требует доработки, цепляться не везде цепляется, багов немерено, темно слишком местами, застреваешь за экраном постоянно, зачастую непонятно, какие предметы нужны для взаимодействия, само это взаимодействие работает через раз, но как маленькие кошмары в постсоветском сеттинге, любопытно. Интересно еще оказалась сама идея, что мы не оказываемся в городе, где все просто поголовно реальные упыри, а на самом деле он нашел главного героя прозапагнозия или лицевая слепота. То есть он не различает лица, к тому же мрачная атмосфера и жестокость улиц благодаря детскому воображению превращают обычного мясника в какого-то гомункула, а гопника ну, как будто ничего не поменялось. В общем, если бы инвесторы все же нашлись, думаю, была бы довольно любопытная игруля. Ну а так, нет. Одно слово. Скучно. И скучно не потому, что затянуто. Не, игра, конечно, затянутая, охренеть как. Но я просто постараюсь показать наглядно. Вот. Это вся смысловая нагрузка этой игры. У нее буквально нет ни двойного дна, ни каких-то загадок, олицетворений. Мы просто женщина, которая в сарае бегает от жуков, в лесу от гулей, в пещере от пил, в поле от подснежников из дрожи земли, в храме уклоняемся от летучих мышей и в конце проходим наискучнейший в реализации платформер. Все, я буквально сэкономил вам 2 часа вашей жизни. И нервов, потому что эта хрень прыгать не умеет. Что? А чё ты не допрыгнула? Да ты серьезно? Так, вот так. А мы допрыгивать сегодня будем или нет? Да ты серьезно, что ли? Давай. Да ты мразь, кривоногая! Что это за прыжок? Что это за прыжок? Вот что это за прыжок? Я тебе эти ноги вырву и спички вставлю, и то прыгать лучше будешь.
Да ладно, да прыгнули, а я думал, тебе ноги нужны, чтобы просто из жопы торчать. Чуть ли не каждый этап этой игры затянут, что мне аж пришлось подключить дополнительную программу, чтобы ускорять монотонные моменты, в частности на лестницах, которые разраб очень щедро натыкал во второй половине игры. Особенно эта затянутость видна ближе к концу. Вот мы прошли огромный замок, встретили каких-то культистов, решили головоломку для дошколят и на лифте поднялись куда-то наверх. Белый экран, ни хрена не понятно, но это же конец? Нет, иди проходи платформер. Прошли платформер, встали на треугольник, который несет нас непонятно куда. Это конец? Нет, вот тебе еще платформер. Ух, прошли этот платформер, идем по очень длинному мосту. Это конец? Нет, вот тебе еще Тетрис попрыгать. Прошли этот Тетрис, сходим в какой-то светящийся проход. Музыка орет как вне себя, даже управление у нас отобрали. Ну теперь-то точно конец. Нет, вот вам еще локации, чтобы вы точно не успели пройти игру за 2 часа и вернуть деньги. И кстати, деньги вы ни вернуть, ни потратить уже не сможете, так как игру удалили из Steam. Там вот какая история. Игру создала студия Skybox Labs, которая сама в основном игры не делала, а работала всегда в сотрудничестве с другими компаниями. И таким образом в их список игр входит Fallout, Halo, Minecraft, Age of Empires и еще куча всякого. Но вот в 23 году пришли китайцы из NetEase и просто подчистую выкупили студию. NetEase обещает помочь в развитии и процветании студии, одновременно сохраняя ее независимость. Взамен компания рассчитывает на сотрудничество с основателями Skybox Labs и ведущими разработчиками по всему миру. А в итоге им удалили их игры из Steam. Еще одно доказательство, что от жадных издателей больше вреда, чем пользы. Игра внезапно от разрабов из Армении, которую можно описать как симулятор бега направо. Как бы так сказать, вот в Little Nightmares 2, чтобы дойти до реки с дверью, пройдя через лес с капканами, освободив шесту, забравшись на чердак, встретив охотника, 3 раза от него сбежав, мы проходим условный километр расстояния, примерно за 30-40 минут геймплея. В этой же игре мы тоже расстояние пробегаем за 5 минут, просто зажав Shift. Из примечательного баги с загрузкой карты, баги со звуковой составляющей, где лево это право, право это лево, а посередине вообще звуков никаких нет. И зачем-то фоторежим, который просто останавливает игру. Вообще, я так и не понял, о чем эта игра. Вначале нам демонстрируют, как взрывается ядерка. Ну, значит, это постапокалипсис. Затем показывают армию каких-то голожопых майнкрафтеров. Значит, что-то с мутантами связанное. Затем за нами гоняются какие-то руки из тумана. В конце вообще магия вне Хогвартса, и ты просто не понимаешь, что тебе хотел сказать автор. Как будто разрабы не смогли определиться, чего именно они хотят видеть в игре, и намешали буквально все туда. Но если в бульон добавить свеклу, банан, отвертку и горстку камней, хороший супчик вы вряд ли получите. Но возможно это так кажется лишь в демо-версии, хотя она каким-то образом уже получила кучу наград. Мена! И надеюсь, на релизе это все будет смотреться более связано, ведь игра выйдет уже в этом месяце, а может и уже вышла. И потому, те, кто все же пройдет эту игру, можете написать в комментариях, как же ощущается полная версия. Будет очень интересно почитать. Игру можно описать как смесь Little Nightmares и такой игрушки, как Among the Sleep. Но эта игра, на мой взгляд, с самым уникальным геймплеем из сегодняшнего списка. Мы играем за девочку без глаз. Я у мамы дурачок, у меня в руке сачок. Мне мама в детстве выколола глаз. И каким-то образом она теперь способна видеть все окружение только через глаза своего мишки, с которым нам надо будет везде ходить и решать головоломки, дабы сбежать из дома от сумасшедших хозяев, что нас похитили. Вся загвоздка геймплея заключается в том, что пока мы не перенесем нашего мишку, мы просто не сможем увидеть ничего нового, а взяв его в свои руки, мы не сможем ни карабкаться, ни использовать предметы. И особенно в этой игре хороши элементы погони, когда тебе приходится оставить своего
в медведе наблюдать за тем, как тебя же пытаются поймать. Игра буквально заставляет открыть новое чувство. А вот этот момент, когда нашего мишку хватают, начинает за нами гнаться, а мы это все видим от лица игрушки, просто не передать словами. Игра очень жуткая морально и почти все время держит в напряжении. Загадки решать одно удовольствие благодаря такой механике, а концовка уж точно не оставит вас равнодушными. Музыка прекрасна, атмосфера прекрасна, озвучка прекрасна, все в этой игре прекрасно, мне даже придраться не к чему. Я многого о ней говорить не буду, настоятельно рекомендую вам пройти ее самостоятельно. О таких алмазах игровой индустрии должны знать как можно больше людей. Это, можно сказать, Little Nightmares для более юной аудитории. Тут даже главный герой с шапкой из Бравл Старса. Мы пацан с медвежонком, которые направили свой путь до условного маяка. Условного, потому что весь мир, закину небольшой спойлер, является воображением и сном нашего главного героя. Геймплей состоит в основном из простеньких головоломок, где мы можем давать команды нашему медведю, иногда убегая от разных монстряк. В игре есть две концовки, основная после прохождения игры и секретная, если мы собрали все ачивки. В целом игра неплохая, очень понравились сцены с разрушениями различных объектов и явно видно вдохновение Маленьким Принцем, и может даже Дон Кихотом. Можно, конечно, придраться, что анимации не слишком выразительные, но если нечем себя занять, можно в целом поиграть вечерок-другой, тем более концовка заставит немного задуматься о жизни. Кстати, я только во время титров понял, что это очередная игра от русских разработчиков, если точнее разрабов из Якутии. Интересно, что в СНГ комьюнити так много разрабов, о которых без таких как это видео мало кто расскажет. Если говорить кратко о The Strange City, то, пожалуй, скажу: боже, ну и дерьмище, никогда не играйте в нее. Игра просто ужасна, и жанр ужасы тут ни при чем. Во-первых, графика игры стремится к реалистичности, хоррор все-таки как-никак. Жуткие реалистичные монстры, жуткие реалистичные локации, но вся атмосфера ломается, когда у тебя все время перед глазами маячит главный герой. Кукла Аннабель не иначе. Я не знаю, какому гению пришла идея делать вот таких монстров и вот таких персонажей, будто из фанка-поп, но они просто не вписываются и постоянно выбивают тебя из атмосферы. Вторая проблема — игра звездец какая темная. Освещается почему-то только задний фон, главный герой почти всегда находится в тени. Думаете, фонарик улучшает ситуацию? Нет, блин, фонарик освещает только воздух впереди и больше ни хрена. Возьмем момент из прошлой игры. Вот тут мы сразу видим, что нам надо подняться наверх по лестнице. Во-первых, нам подсказывает платок, выделяющийся на фоне, и во-вторых, лампа сигнализации буквально показывает, как нам надо подняться наверх. И вот здесь вот, видите тут какую-нибудь лестницу? Она, блин, есть! В черном углу, на черном шкафу, черная лестница на черном фоне. И так буквально по всей игре. Тебе должно охрененно повезти, чтобы сразу найти нужную лестницу, иначе ты полчаса будешь бегать по округе, не понимая, что делать. Третья проблема — это гребаное управление. Я лично создавал игры, и я понятия не имею, как можно было запороть этот аспект игры. Помните, я жаловался на прыжки в игре Stella? Тут не работает ни прыжок, ни ходьба, ни бег, ни хрена. Перед ногой маленький уступчик? Не, дальше пройти не можем, только с прыжком, потому что механики карабкания тут просто не существует. Опять уперся в уступчик и хочешь перепрыгнуть его? А хрен там, ты просто как дебил на месте подпрыгнешь, а чтобы перелететь, нужно разбежаться. Хочешь разбежаться, чтобы перепрыгнуть уступчик? А пошел ты нафиг, игра помогает, и ты ни хрена не прыгнешь. Я не знаю, какой умственно отсталый писал код, но игре по какой-то причине очень тяжело прогрузить обычный прыжок, и она почти каждый раз пролагивает и тупо не засчитывает его тебе, хотя сама игра идет в стабильные 120. В игре есть момент побега от клоуна, который длится минуту максимум. Я на этот момент потратил 58 попыток, потому что мой персонаж постоянно то в блоках застревал, то прыгать не прыгал, а если и прыгал, то только на месте, блин. И в игре еще куча разных проблем. Камера, которая почти всегда сфокусирована только на персонаже, из-за чего ты не видишь того, что на заднем фоне. Чекпоинты появляются раз в 5 лет. Рандомный лифт, который может приехать вовремя, чтобы ты убежал от монстра, а может тупо не приехать, и
тебя за жопу схватят. Нет причинно-следственной связи локаций, когда ты залазишь в вентиляцию, а после загрузки оказываешься тупо посреди улицы. И еще кучи проблем. Можно лишь похвалить игру за анимации монстров и все. А вот с какими играми точно не будет проблем с освещением, так это с Planet Alpha и Planet of Lana. Да, на очереди сразу две игры, потому что по своей задумке и даже по названию они почти одинаковы. В обеих играх мы главные герои, живущие на какой-то планете, где все хорошо, красиво, красочно, но в один момент абсолютно внезапно прилетают инопланетные роботы-захватчики, которые меняют окружающую флору до неузнаваемости, а всю фауну пускают в расход. Обе игры стараются показать всю красоту и величие местной природы, только если Planet Alpha не скупится на разнообразие цветов и красок, то в свою очередь Planet of Lana демонстрирует только околоземную, так сказать, приземленную, натуральную красоту, и я даже не знаю, какой вариант мне нравится больше. Вот эту игру по ощущениям как будто делал Миядзаки, хотя разрабы сами из Швеции. У нас есть зверек-компаньон, которому можно, как в Daydream, давать команды и решать головоломки, которые тяжело таковыми назвать, так как голову ломать над ними у вас вряд ли получится. А в Planet Alpha нам придется управлять временами суток, то есть мы буквально способны силой мысли вращать планету, тем самым настраивая окружающую среду как нам надо. И к тому же время суток и сами по себе тоже меняются, потому если вы застрянете на каком-то этапе, у вас буквально может целый день пройти на его прохождение. Обе игры очень интересные, каждая по-своему, мне даже никаких минусов на ум не приходят. Это просто две хорошие игры, от прохождения которых вы останетесь с чувством наполненности и без какой-либо недосказанности. Чего не скажешь об этой игре? Что это, я так и не понял. Во-первых, про разработчиков вообще нет никакой информации, а во-вторых, из 15-минутного геймплея демки ты тоже хрен что поймешь. Короче, мы рогатый пацан, который ищет не рогатую девку. По пути мы глядим, как разрушается мир, а этот разрушенный мир глядит на нас испепеляющим взглядом. Вначале мы сидим на планете из каменных младенцев, а в конце нас хавает какое-то дьяволище. Вы что-то поняли? Вот и я о том же. По сути, большего об игре не скажешь, разве что можно похвалить ее визуальную составляющую и музыку в главном меню. Планирует она выйти в марте 26-го, а там уже и по полной можно оценить игру. Если Стелла была скучная, затянутая и неинтересная, то эта игра просто неинтересная. И на самом деле это даже хуже. Когда ты понимаешь, что игра пытается тебя завлечь, какой-то типа экшен дает, обучает механикам разным, но тебе как будто все равно. И я думал, что это только поначалу так, но пройдя игру полностью, мнение вообще не изменилось. Она просто ничем не цепляет, и на то, пожалуй, есть причины. Во-первых, камера, которая закреплена сверху, из-за чего угол обзора очень маленький и не дает тебе увидеть врагов, а враги как раз тебя видят. Не, конечно, можно запустить мотылька, чтобы он наглядел округу в ограниченном радиусе, при этом ходить главный герой не может, но как будто можно было и без этого обойтись, если бы камера не была прямо над персонажем. Есть также синий мотылек, который, как кстати желтый, тратит ману и показывает скрытые предметы и дальнейший путь, что по факту бесполезно, так как ты всегда можешь нажать им определенные клавиши и увидеть, куда тебе дальше надо, как в Биошоке каком-нибудь. Куча каких-то коллектаблсов, монстры чуть ли не на каждой локации, от которых ты задолбаешься по шкафам ныкаться, по самим локациям бегаешь как в лабиринте, клавиатуры превращаются в чертово пианино, и игра просто становится переполненной и душной. Если говорить про сюжет, то по сути пацана родители травили, сверстники травили, психиатр травил, и теперь надо пройти через его воспоминания, чтобы избавиться от гнетущего прошлого. Ну, то есть явно не тот сюжет, на который стоит тратить 7 часов своей жизни. И по итогу мы получаем неинтересную, перегруженную механиками игру с таким себе геймплеем и сюжетом.
Если загуглить игры, похожие на Little Nightmares, эта игра будет одной из первых в списке. Мне кажется, если бы братья Гримм делали видеоигру, она была бы именно такой. Мрачная сказка о троллях, гномах, оборотнях и так далее. Мы играем за пацана, сестру которой схватил носатый-волосатый, и теперь нам надо, преодолевая различные трудности и сражаясь с действительно страшными чудищами, дойти до Горного Короля. И попробуйте же угадать, какая же мелодия звучит в пещере Горного Короля. Правильно, в пещере Горного Короля. Да, еще одна игра с классической музыкой. Вообще, на самом деле, игра затрагивает очень тяжелые и жесткие темы, и она вообще ни разу не детская, потому слабонервным не играть. Ну а если вы хотите себе устроить хоррор-вечер, эта игра подойдет как влитая. Головоломки несложные, атмосфера имеется, эта бабка мне еще несколько дней в кошмарах будет сниться, музыка прекрасна, потому скучно точно не будет. И очередная демка от русских разработчиков, и на самом деле она очень даже неплоха. Как таковых серьезных багов, кроме положения камеры, я не заметил. Выглядит игра атмосферно, механики все рабочие, сюжет даже какой-то внятный проглядывается. Уже в демо-версии есть ачивки, и особенность этой игры — озвучка. Полиция заблокировала дорогу. Зачем? Мне страшно. Ой, надеюсь, никто не пострадал. Правда, смысловая нагрузка от нее такая, что если бы ее не было, никто бы и не заметил, но думаю, в полной версии игры она будет иметь куда большее значение. Еще стоит упомянуть, что в игре предусмотрено несколько путей прохождения, выбор которых, как утверждается, будет влиять на наши способности и даже на концовку игры. Правда, в демо это никак не продемонстрировано, потому не могу сказать о ее работоспособности. Но игра совсем уж молодая, демки еще и полугода нет, потому очень надеюсь, что разрабы смогут найти инвесторов и не получится, как с Broken Whale. Еще одна игра с уникальным геймплеем и еще один отличный пример того, как можно профукать амбициозный проект. Мы играем за сына Слендермена, простите, я не смог про это не пошутить, который очень хочет спать, прям как Майкл из ФНАФа. Но всякий раз, когда он попадает в сон, до него докапываются всякие лампы, труба. Ладно, это сон. И фишка всех этих сновидений в том, что мы можем ходить по стенам, по потолку, решая при этом головоломки. Это вся суть игры. Решать задачки и проходить уровни. И сделаны они на самом деле интересно. Каждый уровень — это какая-то новая механика, и ты просто не успеваешь заскучать. Но в этом и вся проблема. Кроме головоломок и атмосферы в игре нет ничего. Абсолютно никакого сюжета. Музыка лишь только в титрах, и вся игра с 2 бесплатными DLC, дай бог, проходится за 2 часа, а то и меньше. И по сути эта игра просто тебе не запомнится, кроме главной механики и сюрреалистичного окружения, потому что по факту большего в игре и нет. Сейчас разработчики работают над какой-то игрой от первого лица про вампира, который в своем отеле хавает посетителей. Ну а Dark U так и останется игрой на раз. Просто прийти, поиграть, да и забыть. Фух, не ожидал я, что видео получится настолько разнообразным и наполненным. Подводя итоги, я бы вам порекомендовал пройти игры Bramble и White Shadows, ну и лично я с удовольствием глянул бы релиз One Way Home. Если же не хотите думать, напрягаться, а просто поиграть и насладиться геймплеем, Planet of Lana и Planet Alpha ваш вариант. И отдельно, конечно же, настоятельно рекомендую пройти Out of Sight и порекомендовать пройти эту игру летсплейщикам, потому что подобные проекты надо продвигать, иначе разработчики с уникальными идеями совсем вымрут. Были в списке еще 3 игры: Black the Fall, Guild и Never Alone, но первая была в разработке еще до Little Nightmares, да и у нее там своя история, может как-нибудь расскажу, довольно-таки поучительно. Guild там немного про другое, ну а давние и внимательные зрители моего канала могут вспомнить, что в обзоре на Эльку я уже упоминал Never Alone, но так как эта игра вышла за 3 года до LN, в сегодняшнее видео она просто не вошла. Что ж, на мой взгляд, было интересно. Были как хорошие игры, так и не очень, так и дерьмо, но надеюсь, вам понравилось, потому что мне очень. Можете написать в комментариях, на какие темы можно сделать подобный ролик, может сделаем отдельную рубрику на канале. Ну а пока, в декабре ожидается фильм по FNAF, когда-то должен выйти сериал по ХН, простите, то есть говно по ХН, поэтому в ближайшее время без роликов не останетесь. Но об этом как-нибудь в другой раз.
Опа, який сравоних чурьев? Нифига себе, это что, дом соседа с мельницей? I built this house with my own hands. О, так это ты построил такой запутанный дом, а тебя случайно не мистер Питерсон зовут?